Так, объект, частный дом, дымоход с керамической системой модульный, значит, со вставкой. Ну, с той стороны там вон вентканал есть. Вентканал. С этой стороны тоже самый вентканал. Это тройной блок, импортный блок, керамзитобетонный с утеплением и с отделкой внешней части кабанчиком. Значит, какая проблема? Сдуло крышку полностью. Значит, сейчас будем делать нормальную крышку сюда под металл из своей нержавейки. Вот. Это первое. Второе, значит, вот тут вот на этом дымоходе есть трещина. Вот есть трещины по бетону и есть сползание вот этого слоя герметика вокруг трубы, по которому тоже возможно протекание туда внутрь по трубе. Вот. Дальше, значит, что нашли сейчас на выезде на этом объекте. Вот снегозадерживающие планки стоят, и они вот в этом месте, саморезы прокручены, они не попадают, они прикручены только к самой жестянке верхней, и они не попадают туда внутрь в обрешетку. Вот, поэтому полностью все снеговые планки необходимо будет здесь демонтировать на этом здании по периметру. Вот, и делать их заново, ставить так, как положено. Вот. Как-то так. Крышку, в принципе, даже, наверное, замерять не стоит, потому что это наша родная крышка, мы ее знаем размеры. Крышку бетонную, она рассыпалась вся, вот такая не толстая совсем здесь была залита. Крышка дымохода. Зажелезнили ее специальным эпоксидным составом Реплен. Она теперь вот гладенькая стала, как кастрюлька эмалированная. Вот, это был грунтовочный слой эпоксидного специального состава. Сейчас будем наносить еще и полиуретановый гибкий состав, кровельный, специальный. Он заполняет все трещины, он эластичный, никуда не сползает и очень хорошо держится на основании. Вот, люди, так что если у кого дымоходы рассыпаются, значит, обращайтесь в личку, обращайтесь, будем вам решать этот вопрос. День третий на объекте, ремонт дымохода. Значит, после того, как обработали крышку укрепленным на эпоксидной основе, сделали первый слой, положили на полиуретановой композиции Уреплен, так называемый. Значит, что у нас получилось в итоге? В итоге получилась такая резиновая, вот она, я ее трогаю, вот она, вот такая вот абсолютно не скользящая текстура, поверхность прорезиненная, полностью исчезают какие-то вибрации. Значит, вот этот манжет, пропитанный тоже полиуретановой композицией, он стал своего рода гидроизоляцией, прям масочный, совмещенный вот с таким армирующим полотном. Мы не побоялись прям кусок ветоши взять. Почему? Потому что ХБ ткань, она пропиталась полностью. Сейчас мы ее еще замажем вот такой вот тоже прозрачная с добавлением пигмента композиция. Это будет следующий слой. И в принципе, наверное, он будет финишный. Вот, поэтому здесь будет черный манжет. Цвет у него будет черный. Пигмент не выцветает, потому что он находится внутри полиуретана. Также поставили на полиуретановую смолу манжету. Не стали ее сверлить, крутить и так далее. Все, она застыла. Прорезиненная, как будто соленблок прокручен на резиновый клей, приклеено полностью, никаких люфтов, ничего в нем нету.
Вот здесь полностью все люфты исчезли, никаких больше у нас зазоров, ничего не будет. Гарантия на этот состав там от 50 лет идет, он ничего не боится, ни радиации, его используют на атомных станциях, покрывают водоводы, ни солнца, ни абразивного износа, ничего не боится. То есть это такая броня, которая защищает от любых воздействий. И на крышках дымоходов, где очень жесткие условия эксплуатации, она очень хорошо подходит. Ну, сейчас будем наносить черную мастику с черным пигментом. Следующий слой — это вауриплена. Активируем его протирочкой. И дальше покажу, что получится. Так, ну вот, закончили обработку ваурипленом с черным пигментом. Вот получился вот такой вот очень красивый дымоход. Гидроизоляция самой трубы, мастичное крепление зонтика верхнего. Соответственно, здесь весь капельник тоже полностью весь обмазан. Никогда здесь ничего подтекать, капать не будет. Вот. Дальше, значит, прошли полностью вот эту всю часть. Всю прошли. Вот эту часть всю прошли полностью, которая требовала внимания. Вот здесь поставили демпферы в виде герметика, которые будут гасить вибрацию на всех проблемных моментах. Здесь замазали все царапанные места. Значит, тут саморезы все протянули. Где отверстия должны были быть убраны, значит, мы их убрали. И заклеили вот таким вот способом герметиком, специальным язычком из того же цвета жести. Все, дымоход готов. Значит, защитным составом плитка обработана. Никаких проблем с этим дымоходом в ближайшее время не будет. Абсолютно. Где-то лет на 10 его хватит. Дальше надо будет забраться, посмотреть, сделать какую-то профилактику. Вот как-то так.